ओमज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितानेन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो महावदान्याय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्य नाम्ने गौरत्विषे नमः। सुंदरते ध्यान उभे विटेवरी करकटावरी ठेवनिया तुलसीहार गळा कासे पितांबर आवडे निरंतर हेची ध्यान। मकर कुंडले तळपती श्रवणी कंठी कौस्तुभमणी विराजित। तुका म्हणे माझे हेची सर्व सुख पाहिन श्रीमुख आवडीने। वंदे श्रीकृष्ण चैतन्य नित्यानंद सहोदितो गौडोदये पुष्पवंतो चित्रो शम्दो तमोनुदो। नमः ओं विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौरभक्तो वृंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। श्री कृष्ण बलराम के। और आज तो जय बलराम। याद प्रातःकाल में आप लोग गा भी रहे थे दाऊ जी का भैया कृष्ण। Сегодня день явления Баларамы. С утра мы уже пели, воспевали его имена. उनको अलग किया ही नहीं जा सकता। Их не разлучить. Они всегда вместе. Кришна и Баларама. ये भी आपको बता ही चुके हैं। त्रेता युग में भी साथ में थे। Мы уже рассказывали, что в Трета-югу они были вместе. Акрам и Лакшман. Двапара-югу. ये दो प्रमुख रूप है। В своих главных формах, как Кришна и Баларама, в конце Двапара-юги. И в начале Кали-юги они снова явились вместе. Как кто? Баларам стал Нитьянандой.
वैसे हम हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। तो वहाँ पर भी हरे कृष्ण है, हरे राम है। तो ये राम भी बलराम है, ये राम भी बलराम है। Когда мы повторяем बलराम है, Харе Кришна и Харе Рама, Махамантру, तो इस प्रकार वो साथ में है। Рама — это также присутствие Баларамы, он тоже присутствует в этой мантре. ओम नमो भगवते वासुदेवाय। И в этой мантре он тоже присутствует. कहते ही वैसे 2 in 1, दोनों को Когда мы नमस्कार произносим किया। эту мантру, мы предлагаем поклоны сразу и Кришне, बलराम को भी जब हमने и Балараме. ओम नमो भगवते वासुदेवाय कहा, Когда говорим, नमस्कार, произносим эту мантру, वासुदेव को नमस्कार। वासुदेव किनको कहते हैं? мы предлагаем поклоны भगवान को Васудеве. वासुदेव क्यों कहते हैं? Это кому и почему वासुदेव के его зовут पुत्र इसलिए Васудевой? उनको क्या Потому कहते что हैं? он сын वासुदेव Васудевы. कहते हैं। तो वसुदेव के कितने पुत्र थे? И сколько у Васудева было दो तो बच ही сыновей? गए। हाँ? Много было, но остались только 2. तो Выжили. बलराम और कृष्ण, ये Баларама दो и पुत्र Кришна. है वसुदेव के। Оба сыновья Васудева. वसुदेव कितने हो गए? Сколько же 2 тогда Васудев? 2 Васудев. बलराम भी वासुदेव और कृष्ण Баларам भी Васудев и वासुदेव। Кришна тоже तो Васудев. ओम नमो भगवते वासुदेवाय कहते हैं, तो Поэтому эта мантра, कृष्ण Ом बलराम Намо को Бхагавате दोनों को ही Васудевая. नमस्कार करते हैं। это выражение, предложение поклонов और आज как Кришне, так и Балараме. आज तो दिन है बड़े भाई का दिन И है। что уж говорить про сегодняшний день, दाऊ जी का день दादा, старшего बड़ी брата दादा, महाराज, Кришны. बड़ी दादा दाऊ जी, हाँ, बड़ी राम दादा, उनका जन्मदिन है आज। बलराम Сегодня पूर्णिमा день явления महोत्सव की। Баларама. I think प्रभुपाद जरूर कहे, ऐसा मुझे याद आ रहा है। Я вспоминаю, Шрила Прабхупада ये बलराम говорил, पूर्णिमा что महोत्सव Баларам भी Пурниму धूमधाम से मनाना चाहिए, следует जितनी праздновать हम श्री कृष्ण в таком же масштабе, как Шри Кришна Джанмаштами. मनाते हैं। कृष्ण बलराम जितने बड़े कृष्ण है, लगभग उतने ही बड़े हम बता रहे थे। Потому что Баларама, он बलराम практически не меньше, чем Кришна. दोनों भी महोत्सव, Поэтому и праздники, महोत्सव, в честь их явления должны быть तो आज грандиозными, महोत्सव है। наравне. И вот сегодня этот день явления Баларама. तो उनका स्मरण करना चाहोगे कि ना? Давайте же вспомним करना चाहोगे о нем. तो हम गर्ग मुनि महाराज की सहायता लेने वाले हैं। И в этом мы прибегнем к помощи Гарга Муни. भैया का Он нам напомнит उन्होंने ग्रंथ लिखा о Даудже, है, Балараме. नाम है गर्ग संहिता। Гарга Ачарья तो ये написал गर्ग संहिता писание, которое называется Гарга Самхита. और Это जो его बलराम произведение. जन्मे थे, गर्गाचार्य वही थे। И Гаргачарья присутствовал во Враджамандале, во Врадже, когда родился Баларама. Гаргачарья жил в то время в Мадхуре. पता चल रहा है गर्गाचार्य मतलब वे आचार्य है। Само его имя Гарга Ачарья говорит о том, что он Ачарья. यदुनाम सुमहातपहा, बड़े तपस्वी भी थे। Он был великим подвижником, तेजस्वी, ओजस्वी, могучим аскетом, ज्ञानवान का तो क्या कहना, священником династии Яду. И, конечно же, он был त्रिकालज्ञ थे। कितने великим कालज्ञ? знатоком. Он был трикалагья. 3 काल होते हैं।
Трикалаги означает, что он знал прошлое, настоящее и будущее. तो उन्होंने कृष्ण बलराम के लीलाओं का या अन्य लीलाओं का भी वृंदावन में संपन्न हुई लीलाओं का И все лилы Кришны и Баларамы он записал в Гарга Самхите в разделе Галока Khanda, из которой мы прочитаем сегодня, из 10 главы. Это Галока Khanda. Я буду читать, и вы будете слушать. И когда я буду читать, и вы слушать, кого мы будем слушать? Гарга-ачарью, великого авторитета. Как мы уже сказали, что он жил в то время, когда Кришна был на земле. Помимо того, что он был еще ачарьей, священником, все, что он оставил, записал, это истина и ничто, кроме истины. Так в Гарга Самхите записано истинное описание лил Кришны. Он воочию видел эти лилы и записал их. कृष्ण बलराम का अभी जन्म तो नहीं हुआ है, जन्म भी होगा, कुछ ही मिनटों में जन्म कराएंगे। Так, описание начинается еще с того, как до того, как Баларам появился. Мы сейчас услышим это из Гарга Самхиты. Я вспоминаю лилу Намакарана, наречение имени Кришны Баларама, когда Гаргачарья пришел в Гакулу из Мадхуры, и его поприветствовал Нанда Баба. जैसे ही नंद महाराज गर्गाचार्य को देखे, как только Нанда Баба увидел Гаргачарью, входящим в его дом Нанда Баван, Нанда Баба поспешил к нему навстречу. Вы видели Нанда Баван во Врадже? Итак, Гаргачарья пришел из Мадхуры, пересек Ямуну, и Нанда Баба со сложными ладонями приветствует его в своем доме. Nanda Maharaj चाहते थे कृष्ण और बलराम का नामकरण हो जाए. Нанда Баба хотел, чтобы Кришне Балараме была проведена церемония наречения имени. Потому что к этому времени Балараме уже было больше года. До сих пор им не была проведена эта церемония. И Нанда Баба обрадовался тому, что появился Гаргачарья, и попросил его провести эту церемонию. Но Гаргачарья возразил: «О, нет, этого не следует делать. Если я что-то подобное здесь проведу, то новость долетит до Мадхуры. Об этом узнают Мадхура Нареш, Камса. Может из этого сделать свой вывод. Он может подумать: о, это и есть те дети, которого я, один из тех, кого я ищу, не могу найти. И Гаргачарья,
Раз Гаргачарья провел церемонию наречения имени для этих детей, это подозрительно, скорее всего, это и есть те дети, которых я ищу, за которыми я отправил стольких многих ракшасов во Врадж, которые не вернулись оттуда. Они отправились туда без обратного билета. Итак, Гаргачарья объяснил Нанда Махараджу эту опасность. Тогда Нанда Баба сказал: ну хорошо, давай проведем просто, чтобы никто не узнал об этом. В Гошале. Так, чтобы никто не узнал, кто придет в Гошалу. Кто может подумать, что в Гошале может быть такая церемония. Я пытаюсь вкратце объяснить этот момент, что Гаргачарья Трикалагья знает настоящее, прошлое и будущее. Шукадев Госвами тоже об этом сказал в связи с Гаргачарьей, что он великий астролог Трикалагья, знающий прошлое, настоящее и будущее. Когда Ешода и Рахини отправились со своими детьми на руках на эту церемонию в Гошалу, они обсуждали по пути: «О, я слышала, что он знает прошлое, будущее. Давай проверим, действительно ли он знает прошлое, настоящее, будущее». Они решили такой экзамен провести. Что они сделали? Ешода сказал: «Эй, дай мне Балараму, а ты возьми на руки Кришну». И вот так они, обменявшись своими сыновьями, пошли к Гаргачарье на эту церемонию. И посмотрим, когда мы перед ним предстанем, сможет ли он распознать, кто из них кто. Итак, они пришли на Гошалу, там был Нанда Баба и Гаргачарья. И когда они сели на свои места, Гаргачарья сказал: 10-й песне Шримад Бхагаватам, 8 главе, это упоминается. Гаргачарья сказал: Шри Гарга Увача. Что он сказал? Глядя на Ешода Майю и на ребенка на ее коленях, Гаргачарья указал на него рукой и сказал: «Это-то». Кто это? Рохини Путра. Ты Ешода, у тебя на коленях сын Рохини. Так Гаргачарья с достоинством выдержал этот экзамен. Ешода с Рохини переглянулись. О, супер! Настоящий астролог, мистик. और फिर तो उन्होंने ही तो कहा था आख्यास्यते राम इति बलाधिक्यात् बलम विदुः. तो तीन नाम दिए. Дальше он произнес эту шлоку.
которой он дает 3 имени Балараме. Первое — Рам, Бал, мы говорим Баларам. Но он дал 2 имени. Рам, второе — Бал, Балабхадра, можно сказать. И третье имя — Санкаршан. Для этого есть причина, вы знаете, почему его назвали Санкаршан. Так это из Гарга Самхиты, Галока Кханды. Мы прочитали некоторые шлоки. Я смотрю на часы. Никто не может остановить время. Time and tide. На английском поговорка. Никого не ждет прилив и время. Время и прилив никого не ждут. Srila Vyasa Uvacha. Okay, तो होता क्या है ये सब तो बताना होगा ही. तो बलराम बन गए शंकरशन. Так Баларам क्या हुआ है? Получил имя еще Санкаршана. व्यवस्था की हुई थी. योग माया को आदेश दिया था. Потому что Кришна приказал Йога-майе: отправляйся во Врадж. जाकर क्या करना है? И что это он должна сделать? Перенеси 7-го ребенка Деваки, моего брата. Деваки находится сейчас в темнице, в Мадхуре. Ты должна перенести сына Деваки из ее чрева в Гакулу, в чрево Рохини. Так Йога-майя и устроила все. И вот в этот день, 5200 лет назад, 5200, кто-нибудь знает, Кришна появился 5252 года назад. А Баларам, мы говорили, что на несколько дней раньше, но еще и нужно учесть, что у Деваки рождался один сын каждый год, поэтому Баларама должен быть еще и на год старше Кришны. Поэтому у нас сколько лет назад Баларам должен был появиться? 5253 года назад. Сегодня, в этот день Пурнимы, появился Баларам. जय बलराम. तो समझना ही चाहिए वहाँ भी देवी देवता पहुँचे हैं. И нужно понимать, что в момент его явления, конечно же, появились полубоги в небе, апсары танцевали, гандхарвы пели гимны. Повсюду с неба падали цветы. Это регулярно повторяется в момент явления Господа в этот мир. И вот в этот момент Рахини дала рождение Балараме в Гакуле. И жители Гакулы начали обсуждать между собой: послушай, ведь ее муж
Васудева जन्म कैसे हुआ या в बालक темнице уже сколько, इस गर्भ में как कैसे давно, сколько лет. पहुंचा या प्रकट हुआ? Как же हाँ? его жена ऐसा आपका здесь प्रश्न हो सकता है कि забеременела नहीं? и родила ребенка. पति कहा और पत्नी Где कहा ее муж, तो где मिलना муж, जुलना где कई жена, सालों से नहीं हुआ है годами не встречались. और रोहिणी जन्म दे रही है। И Рахини рождает कई сына. सारे प्रश्न और У многих возникал этот вопрос. अफवाहें भी हो सकती है, Возможно, и слухи тоже распространялись. तो इसका स्पष्टीकरण देने हेतु И для भी того, कह чтобы सकते हैं, прояснить खुलासा это, करने हेतु भी मैं пролить सोच свет रहा на हूं, और वो भी эту सकता है, ситуацию. वो भी कारण हो सकता है। वहाँ श्रील Там व्यासदेव появился पहुंच जाते Шила हैं Вьясадев नंद भवन, в नारद Нанда मुनि Бхаван. भी आते हैं Нарада Муни также और приходит к व्यासदेव Нандабабе. कहते हैं अहो भाग्यम Вьясадева. तु ते И Вьясадева नंद, говорит: कहो अहो भाग्यम तु ते नंद शिशु शेषः सनातनः देवक्यां वसुदेवस्य जातोऽयं मथुरापुरे। और भी कहे हैं व्यासदेव, तो व्यासदेव Он произнес कहा эти слова и अहो другие. भाग्यम, И смысл этого таков. हे नंद महाराज, О, Нанда Махарадж, तुम भाग्यवान हो, нет предела твоей удачи. शिशु ने जन्म लिया है, बाल बलराम ने जन्म लिया है। В твоем доме वैसे सनातन появился है, शेषः, этот अनंत ребенок. शेष भी उनका एक नाम है, Шешага, он этим дал намек, что это Ананта Шеш, и что он Санатан, вечный. बालक ने कैसे जन्म लिया, तो И здесь недоразумение, как родился этот ребенок. Да, देवकी का ही पुत्र сказал है, Вьясадева. Это сын Деваки. वसुदेव Деваки и Васудева. का ये पुत्र है। Вот чей это сын. जातो या अयम मथुरापुरे, मथुरापुरी में, मथुरा के कारागार में इसका ये वासुदेव बना, वसुदेव का पुत्र वासुदेव बना। Этот сын Васудевы, Васудева, कृष्णेच्छया तदुदरात् प्रणीतो रोहिणीं शुभाम, कृष्णेच्छया находился до этого в чреве कृष्ण की इच्छा Деваки, से, но по желанию Кришны, मतलब देवक्या उदरा, देवकी के उदर से он был перенесен из чрева Деваки в чрево Рохини. इच्छा से पहुंचाया गया। Таково было желание Верховного Господа. और नंद महाराज, तुम बड़े भाग्यवान हो, О, Нанда Махарадж, तो इस बालक का ты настолько दर्शन हो удачлив, रहा है, что имеешь возможность दर्शन हो चुका है। получать даршан ये этого दर्शन कितना ребенка. दुर्लभ है, Это настолько редкий даршан, даже для великих йоги. दुर्लभ है। योगी तो ध्यानावस्थित तदगतेरमनसा पश्यन्ति यम योगिनो, ध्यान अवस्था में हजारों वर्षों Йоги ध्यान कर रहे проводят हैं в медитации 1000 лет, чтобы получить этот даршан. और दर्शन करना चाहते हैं, तो हजारों वर्षों के उपरांत जिनका दर्शन होता है योगियों को, Для йогов такой даршан, दुर्लभ दर्शन, такой редкий даршан, 1000 лет спустя достается тебе он, так легко доступен. तुम बड़े भाग्यवान हो। Вот почему ты такой удачлив. दर्शनार्थम प्राप्तो अहम वेद व्यासो महामुनि। ऐसे अपना भी थोड़ा परिचय दे रहे हैं। Таким образом, महाराज, मैं कौन हूँ? Вьясадева представился также Нандабабе. Кто он? महामुनि वेद व्यास। Я Вьясадева Махамуни Ведавьяса. क्यों आया
а почему ты пришел к нам? Вот для того я пришел, чтобы получить даршан этого ребенка. Пожалуйста, त्वम दर्शय अस्माकम, उस बालक का हमें अस्माकम कह रहे क्योंकि वे अकेले नहीं है. Покажи его нам. Асмакам означает, что покажи его нам. Означает, что он был не один. Потому что все садавы были и другие мудрецы, включая Нарада Муни, которые все хотели получить даршан Баларама. Пожалуйста, покажи нам своего ребенка. Нанда Махарадж выполнил его просьбу. И так они получили даршан Баларама. Мы тоже можем оказаться в этом моменте, если вернемся мысленно в недавнее прошлое, 51 год назад, когда были установлены здесь Кришна и Баларам. दृष्ट्वा प्रेंख स्थितम, प्रेंख मतलब पालने में लिटाया है बलराम को. Так Балараму, शिशुशेषम, который лежал в колыбельке. तो दर्शन बड़ा सुंदर है. Увидели और दर्शन करते ही мудрецы, सत्यवती सुतः, नमस्कार किए हैं. и как только они увидели его, они сразу же предложили свои поклоны. कौन नमस्कार कर रहे हैं? Кто предложил поклоны? व्यासदेव नमस्कार कर रहे हैं. Вьясадева बलराम को व्यासदेव предложил свои поклоны Балараме. И все, кто были там, नमस्कार भी किया है. नत्वा प्राह, नमस्कार करके उन्होंने कुछ कहा है. и предложив поклоны, क्या कहा? он что-то сказал. बहुत कुछ कहने वाले हैं. व्यासदेव बलराम को प्रार्थना, बलराम की स्तुति करने वाले हैं. Вьясадева जो स्तुति वहाँ हुई, начал прославлять Баларама, इसी का रिकॉर्डिंग गर्गाचार्य किए हुए हैं, которые записаны в Гарга Самхите. वही है गर्ग संहिता में. उसको ब्लैक एंड व्हाइट में, ब्लैक एंड व्हाइट मतलब Черным по белому означает, что это доказывает, что вот с этими словами Вьясадева выразил свои молитвы Балараме. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Рам Харе Рам, Рам Рам, Харе Харе. तो इसी के साथ वैसे आपको नमो अनंत शेषाय साक्षात रामाय ते नमः. तो आप भी हर स्तुति के साथ क्या है? नमस्कार है. И с каждой молитвой स्तुति हो रही है, предлагается намаскар, поклон. विशिष्ट लीला का स्मरण हो रहा है. Стути означает, когда прославляется какая-то особая лила, связанная либо с паритрана садханам, либо с защитой преданных, и так как Господь уничтожает злодеев. Эта молитва может быть выражением почтения этим лилам или каким-то другим лилам, которые предстоит ему явить, совершить. И Вьясадева предлагал поклоны этим лилам. Там, где чудеса, там всегда поклоны. И
И все лилы Баларамы удивительны, достойны восхищения и достойны поклонов. Поэтому вы тоже должны предложить свои поклоны. И то, что вы слушаете, это тоже своего рода почтение. Но я не вижу, конечно, что вы склоняетесь. Мы говорим обычно: коти, Дандават Махарадж, я предлагаю вам тысячи, миллионы поклонов. Тысячи, но ни одного поклона не предлагают обычно. Говорят только. И я видел во время Бхагават-катхи, когда слушатели внимательно слушают, погружаются в то, что говорит Катхакар. Там, когда рассказчик, лектор рассказывает какой-то момент, где предлагаются поклоны, то слушатели тоже физически складывают ладони и склоняют голову. И так они созерцали образ Ананта Шеши, Сакшат Рама, сам Господь Баларама. Они получали даршан того, кто поддерживает множество планет на своих клобуках. और किस धाम में बलराम निवास करते हैं? वृंदावन धाम के. Господь Баларама, житель Вриндавана Дхама. Сир Пане मतलब हलधर. Также его называют Халадхар. Тот, кто держит в руке плуг. Вот видите? क्या है ये? तो कितने बार देखना चाहिए? बारंबार मतलब और कितने बार? 1000 Вы смотрите, и мы смотрим, и не один раз получаем даршан Баларама снова и снова. И потому что изображение больше, чем 1000 слов. Поэтому важно получать даршан, важно созерцать образы Господа, выраженных, нарисованных. Потому что такое изображение Господа говорит больше, чем слова. Но если вы спите, где же вы что-то увидите? इनके सिर कितने हैं? तो बलराम के сколько у него голов? Сахасра. 1000. Мы говорили о том, что Баларам распространяет себя в 5 форм. Одна из форм зовется Ананда Шеш или Сахасра Вадан. Ревати раманам твам вай баладево чутаграджа. तो बलराम कैसे हैं? रेवती रमन. Также Баларама называют Ревати Раман. Радха Раман. Так же как Кришна Гопи Раман или Радха Раман. Баларам है. Также Баларам, Ревати Раман. रेवती मैया के. तो यहाँ दोनों का दर्शन is very rare दर्शन. И вот здесь вы видите этот даршан. Ревати и Ревати Раман. Это очень дорог. Ревати. Ревати — это дочь царя Райваты, поэтому ее имя Ревати. Этот царь был правителем Кшетры, где находится Дварака. И он искал достойного мужа своей дочери.
Знаете, это ब्रह्मा когда के पास गए थे, ищут подходящего мужа. Но Ревата Махарадж отправился с Ревати к Брахме, самому Брахме. И там им пришлось подождать какое-то время, пока Брахма был занят. Но этого времени для каких-то мгновений там хватило для того, чтобы здесь прошли кальпы. И Ревати, она росла и росла, как дерево стало. В конце концов, Брахма освободился и дал ей благословение. Он предложил кандидатуру Баларамы в качестве ее жениха. И так отец и дочь вернулись сюда, в этот мир. И они встретили действительно Балараму. Здесь был уже в это время. И Баларама посмотрел на свою будущую жену и понял, что немножко не соответствует она ростом. Тогда он взял свой плуг, этим плугом, как телескопическую, сложил свою жену достаточно подходящего роста. Теперь она стала чуть ниже Баларамы, до у плеча. И вот так Баларама адаптировал ее рост под свой. रेवती रमण की और फिर बलदेवो अच्युताग्रजः. बलदेव कैसे हैं? अच्युत कौन है? कृष्ण. Здесь Баладева также называют Ачюта Аграджа. Ачюта — это Кришна, а Аграджа означает... Немножко усваивайте, давайте, санскрит. Это такой сладкий язык и такой многозначительный. Каждое слово полно бесконечного значения. Агра означает больше или предшествующий. Джа — кто родился. Баларама Ачюта Аграджа. Тот, кто родился до Кришны. Кришна был 8-м сыном Деваки, а до 8-го который? Получается 7-й. Получается Баларама был 7-м. Вот такой язык — это санскрит. Он не говорит прямо. Санскрит говорит косвенным методом. Итак, Ачюта Аграджа — это Баларам. Кажется, что Ачюта — это имя Кришны, но Аграджа. Два этих слова указывают на Балараму. А Кришну называют наоборот Рамануджа. По тому же принципу. Рама — это кто? Баларам, а Ану означает позже. А Джа — тот, кто родился после Баларама. Вот такого значения. Слово Рамануджа. Насколько сладкое значение и произношение. Праламбагна — еще одно из имен Баларамы. Этот Пурушоттама, Баларам. Пахи означает
защити нас, Ракшамам, Пахимам. Гна означает убивать, уничтожать. Существует слово критагья. Есть критагна. Совершенно разные значения. Тот, кто помнит то хорошее, что для него сделал кто-то, и он хочет тем же отблагодарить такого человека, называют критагья, благодарный человек. Гья от слова знание, знать, помнить. Если кто-то кому-то помог, но тот, кто забывает такую помощь, вам кто-то помог, друг в беде — это настоящий друг, кто-то доказал, что он настоящий друг вам. Но мы забыли это и проигнорировали это. Такого человека называют критагна. Тот, кто убивает благодарность. Критагьяном нужно быть или критагна. Нужно быть критагья. Тогда вы порядочный человек, цивилизованный человек. Культурный человек. Итак, здесь праламбагна. Тот, кто убил Праламбу. Кто убил Праламбу? Баларам. В основном во Вриндаване Кришна убивал ракшасов, но некоторых он убил руками Баларамы. Ты тоже что-нибудь сделай. Когда Кришна и Баларама в Бандираване играли со своими друзьями, они разделились на две команды. Одной командой капитаном стал Кришна, а другой Баларам. И они принялись бороться. Команда Баларама победила. Кришна потерпел поражение со своей командой. Одна команда Джиндабад, другая Мурдабад. И было решено, тот, кто победит, те, кто проиграют, на своих плечах понесут победителей. Баларам победил, а Праламбасур он в этой игре тоже принимал участие. Он был размером таким же, как один из пастушков, который не пришел в этот день в лес. Ракшас узнал об этом. Вот этот мальчик не пошел сегодня пасти коров. Он принял форму этого мальчика и замешался. Но Кришна сразу распознал ее. Я знаю, кто ты. Ты не наш друг-пастушок. Ты что-то еще. И Кришна знал также, с какими намерениями пришел этот пришелец. Хотел убить самого Кришну и Балараму. И Кришна, внешне не проявляя подозрения, принял его в свою команду. Вот когда
धीरे धीरे वो क्या होता है, ओके, बलराम बैठ गए उसके कंधे पर. Когда они проиграли, то Баларама сел на плечи этого мальчика. हुए थे वे विजेता, Так же, как и другие победители, сели на плечи проигравших. बलराम बैठे हैं, Баларама сел на плечи этого мальчика, который был на самом деле Праламбасурой. कुछ दूरी तक ले जाना था. И они должны были какое-то небольшое расстояние пронести их на плечах. विजेताओं को अपने कंधे पर बिठा के ले जा रहे हैं. Что так и сделали все. और प्रलंबासुर भी ले जा रहा था, Но Праламбасура продолжал бежать, не останавливаясь с Баларамой на плечах. Он уже пробежал давно эту линию, за которой уже можно было и не бежать, но он продолжал бежать и в конце концов с разбегу взмыл в небо. Так же, как и самолет сначала набирает скорость по взлетной полосе. И в какой-то момент отрывается от нее, взлетает. Также Праламбасура бежал и взмыл в небо. И вместе с этим он также начал принимать свою огромную форму, длинную форму, поэтому он называет Праламба. Ламба не просто ламба, праламба. Пра означает умножительное значение. Мы видим, что эта приставка, она очень распространена в санскрите. И увидев это, что сделал Баларама, он его буцкнул по голове. Он также получил огромное удовольствие от того, что побывал в небесах. Когда Кришну Тринаварта унес в небо, Кришна насладился от души. О, спасибо, что ты мне все это показал. Весь мир. Но Балараме не досталось такого удовольствия. Но теперь, наконец, он тоже получил его. Кришна тогда получил. Спасибо. Я вот благодаря тебе, Праламбасура, тоже получил этот даршан сверху, с высоты птичьего полета. Балая Балабхадрая Таланкая намо намаха. Таланкая. तो बलराम जब रथ में आरूढ़ होके, तो उस रथ में также Баларама называют Тала-Анкая. Это означает, что флаг его колесницы украшен знаком пальмы Тала, Тала-врикша. И что, как он связан с этим деревом, что Баларама убил Дхенукасуру в этом лесу, Талаван. Поэтому это дерево начало отмечать знак его флага. У Кришны флаг называется Гарудадвадж, который украшен знаком Гаруды, а у Арджуны Капидвадж или Хануман. Хануман был очень активным. Он был не просто изображением на флаге. Он принимал реальное участие в сражении. Он пугал всех до смерти. Такова была его роль на Курукшетре. Ниламбарая Намаха. Везде дополнение Намаха. Где сюда предлагают поклоны. Ниламбарая.
тому, кто नीले अंबर मतलब वस्त्र, облачается ऐसे किस रंग की धोती? в одежды дхоти синего цвета. कृष्ण किस प्रकार की धोती पहनते हैं? А какого цвета पीताम्बर। उसका नाम ही है дхоти Кришны? या ब्रह्मचारी भी। Желтого цвета, питамбара, как вот у брахмачари. भगवान का नाम ही बन जाता है। И так вот эта одежда становится именем, цвет одежды становится именем Господа. Радharani тоже зовут Ниламбари, потому что она одевается в сари синего цвета. जैसे द्रौपदी के पुत्र द्रौपदेय बन जाते हैं। Так же, как сыновей Драупади зовут Драупадея, сына Рохини называют Рохинея. मतलब चतुर्थी में नमस्कार कहा जा रहा है। И также добавляется намаскар, शिवाय नमः। ये तो पूरा अलग शब्द है। как Рамая, Шивая, Намаха. तो हुआ ये रोहिणेयाय। Но поскольку Рохини женского рода, трансформируется Рохинея Намаха. Итак, Вьясадева продолжал и продолжал предлагать намаскар, поклоны разным атрибутам, аспектам Господа Баларама. У нас нет столько времени, чтобы все это прочитать. И когда Господь убивает какого-то демона, мы обычно думаем, что это неинтересно, нам интересно какую-нибудь расу почитать. Здесь кровь. Там. Обычные люди, они пропускают это и бегут вперед, чтобы прочитать про Расалилу. Но этого не следует делать. Для нас эти лилы убийства демонов имеют большое значение для нас, падших и грешных. Когда Господь убивает какого-то ракшаса, знаете, какое благо слушать об этом? Бхактивинод Такур объяснил это. Ракшас, которого Господь убивает, является олицетворением какого-то порока, демонического качества, которое также есть и в нас. И когда мы слушаем какую-то из лил, освобождение этого демона, вот это качество этого демона также есть и в нас. Но, слыша эту историю, как Господь уничтожает этих душкританов, демонов, и мы слышим об этих лилах, то наряду с освобождением этих демонов Господь также убивает в наших сердцах эти демонические качества, которые олицетворяют собой эти демоны. Мы тоже освобождаемся. А в Кали-югу-то сколько у нас этих демонических качеств? Не счесть. Так что в нас живут эти ракшасы. Самые большие из них это Шадрипу, 6 злодеев. Вожделение, гнев, жадность, безумие, иллюзия, зависть. И также они, смешиваясь, порождают какие-то еще дурные качества.
प्रवृत्ति, अलग अलग व्यक्तित्व, पर्सनैलिटीज बन जाते हैं हम लोग. Итак, у нас вселяются эти демонические персонажи. गुण कितने हैं? 3 ही. Точно так же, как 3 качества, всего лишь 3 качества. Саттва, раджас и тама. मात्रा में मिश्रण होने Но से когда они смешиваются по-разному, в разной пропорции, अलग-अलग गुण या अवगुण वाले हम बन जाते हैं. порождают множество качеств, как хороших, так и плохих. И как мы уже сказали, благо от слушания этих лил мы получаем. Потому что когда Кришна убивает этих ракшасов, он также убивает в нас эти качества, которые олицетворяют эти демоны. Эти лилы убивают внутри нас асура. तो धेनुकासुर या धेनुकासुर का वध हो रहा है. Итак, освобождение Дhenукасура. Что означает Дhenука? Осел. गधा नंबर 1. Осел номер 1. तो गधा किसके लिए प्रसिद्ध होता है? Чем славится осел? बहुत परिश्रम करता है गधा. Тяжелым трудом. Они тяжело трудятся. А что еще? गधीने के पीछे दौड़ता है. А еще они любят бегать за ослицами. गधीने क्या करती है? И что делает? लात भी मारती है. Ослиха бьет ему копытами прямо в морду. Он получает, отлетает и снова бежит за ней. Вот эти 2 тенденции угра-кармы, тяжелый труд, чрезмерные усилия атьягара, праяса, неконтролируемое желание, в 2 смены, в 3 смены. Вот это склонность ослинная в людях. И вторая — это вожделение, стремление наслаждаться противоположным полом. कहते हैं बलराम ने इस गधे के रूप में जो И вот Баларама, этого асура, Гардавасура, осла называют, этого демона осла, который олицетворяет эти качества, освободил его, убив его. Баларам — это кто? Это никто иной, как Ади-гуру. बलराम आदि गुरु है. तो इस आदि गुरु बलराम ने этот Ади-гуру Баларама गधा रूपी असुर का वध किया है. убил этого демона осла, олицетворяющего эти пороки. Таким же образом и наши духовные учителя видят эту ослинную тенденцию в наших сердцах, которая называется гадхатва, от слова гадха, осел, и избавляют, освобождают нас от этого. Поэтому отказ от мясоедения, незаконных половых отношений, от азартных игр, интоксикаций. Это то, чему они нас учат.
और फिर यहाँ बगल में दूसरा जो चित्र है ये И другое изображение, которое вы видите, मथुरा में है. это из Мадхуры. कुश्ती का जंगी मैदान Это борцовская платформа, 5 बड़े बलवान на которой जो राक्षस थे, вышли 5 चानूर और могучих मुष्टिक और ракшасов. Так. शल और तोशल और कूट, Вот их имена. 5 थे. तो उसमें से यह लिखा है मुष्टिक, मुष्टिकारी. И मुष्टिकारी из описания мы знаем, अरी मतलब क्या? кого убил Баларама. Баларам известен также как Муштика Ари. Ари это кто у нас? Враг. राक्षस था, उसके आरी. Помните слово такое, имя такое? Мурари. Одно из имен Кришны, Мурари, враг демона Муру. А одного преданного Шрила Прабхупада назвал Раванари, враг Раваны. Преданные не понимали сначала, почему Раванари? Почему его так Прабхупада назвал? Надо было назвать Рамой. Вот так. Шрила Прабхупада назвал Раванари, означает враг Раваны. भगवान को कहते असुरारी कहते. भगवान का एक नाम है क्या? Одно из имен Бога также Асурари, враг всех демонов, или смерть всех демонов. Итак, Муштикари. Чануру убил Кришна, а Баларама сражался с Муштикой и убил его. А кого убил Камсу? Кришна. Но 8 братьев Камсы во главе с Канкой, Канка-Ади, Канка-Ади, одного звали Канка, Ади означает и остальные с ним. Итого 8 вышли отомстить за своего отца. И Баларама положил всех их. Вот так. Так вот в команде Кришна с Баларамой. Ты этих, а я этих. Они переговаривались друг с другом. Давай тебе этого, а мне этого. Другое имя Баларама. Рукмиари. У Рукмини был брат. У него было 5 братьев. У всех были имена, которые начинались от корня Рук. И вот один из них был Рукми. И вот однажды Баларам играл партию в шахматы с Рукми. И Рукми позволял себе вольности. В этот момент и Баларама не выдержал, взял свою палицу и нет Рукми. До этого Кришна хотел убить Рукми мечом, отсечь ему голову на Баларама. Баларама его остановил. Не, оставь его. Я потом с ним разберусь. Но я его так просто не отпущу, сказал Кришна. Он подрезал ему усы, бороду, оставив клочки. Таким образом, убив его на, можно сказать, наполовину. Но оставил ему прану, жизнь. Но вот в этот раз Баларама не оставил ему прану, забрал. Другое изображение. Кутари. Это про 2 демонов. Они вместе были, либо они братьями были, они приглашали риши
на пир. तो Все क्या сюда. करता था, एक व्यक्ति दो थे उसमें से, И вот из этих двух दूसरे को один काटता था, брал другого, и его चीर फाड़ काट, крошил на куски, सब्जी काटते हैं ना, как на сабже, और उसको पकाता था, и готовил его. और वो ऋषि मुनियों को परोसता था, И потом और ये варил बड़े и раздавал भयानक этим थे риши. दोनों भी, И это были страшные उनके डर के ракшасы. Их मारे боялись उनको खाना पड़ता था, риши, поэтому им приходилось есть то, और чем भोजन जब पेट में पहुंच угощал जाता था, этот खाते थे, один из двух братьев этих риши. И क्या когда करता था, второй брат в दूसरा форме вот этого बाहरी था, блюда попадал मरवाया था दूसरे को, в животы риши, वो он कुछ मंत्र, выходил оттуда, छू मंत्र या कुछ मंत्र के произносил उच्चारण के мантру साथ उसको и जीवित करता становился, था, оживал, और सभी ऋषि मुनियों के पेट फाड़ के и разорвав животы बाहर आ всем этим जाता риши, था, он выходил और наружу फिर एक живым बन जाता था и снова पहले становился одним, как раньше. उसी के साथ ऋषि मुनि उनकी जान Так они убивали और мудрецов. ऐसे ये बारंबार किया करता था, И они продолжали и продолжали эту тактику, food for life, такой food for food life. for death, in fact, food for death. Пища не для жизни, а пища для смерти. So बलबलान Смертельная पища была. उसका अंत किए, И अंत तक Балвалаант, का अंत करने वाले тот, кто कौन? положил конец Балвале, Баларам. одного из И этих демонов звали Балвала. नमस्कार। Кто это сделал? सलाइके Баларама. सभी रोमहर्षण का वध किए है, Также Баларама убил न Ромахарша. जाने क्यों गर्गाचार्य बहुत ये वध की लीला ही बहुत Гаргачаря इसका जिक्र किए हैं, как तो бы ये заострил внимание на नैमिषारण्य में ये हुआ, множестве убийств, которые Баларама совершил. कुरुक्षेत्र के युद्ध के समय Но во время इस युद्ध में битвы на बलराम Курукшетре नहीं Баларам सम्मिलित हुए, не принимал участие в этой битве. इसके भी कई सारे कारण हैं। Для этого несколько причин. तो वे यहाँ आए हैं नैमिषारण्य में, तो वहाँ कथा हो रही, नैमिषारण्य तो कथा Но в это время он रोमहर्षण пришел в место Наймишарания. हम जब आए तो Там мудрецы слушали Катху, который рассказывал Рамахаршина. स्वागत किया, न तो हाथ जोड़े, В момент, когда Баларам пришел туда, Рамахаршин никак не поприветствовал его, не встав, не склонив голову, не сложив ладони. Мы знаем, когда Шукадева Госвами пожаловал на берег Ганги, где собрались мудрецы, где был Парикшит, все встали в знак почтения. Я видел сам это много раз, особенно в Маврике, когда Катхакар рассказывает, дает катху или заходит в пандал, все слушатели встают. Это этикет, это выражение почтения. Но Рамахаршин никак не поприветствовал Балараму. Баларама хотел преподать ему урок, чтобы весь мир знал плоды такого непочтения. Говорится, что нужно ликовать от одного того, что мы видим в Вайшнава. С этого начинается садачар, или вайшнавский этикет. Мы должны радоваться в сердце при виде Вайшнава. Баларама решил научить весь мир правильному поведению. Когда Господь что-то делает, это на благо всего мира. Так что сделал Баларам? वहाँ का
एक घास का तिनका उठाया, Он поднял травинку куша, घास का तिनका उठाया поднял травинку और उसी को हथियार बनाया, и сделал эту травинку своим оружием. इसी के साथ रोमहर्षण, И вот это оружие убило Ромахаршану. रोमहर्षण का वध हुआ। ये श्रीमद् भागवत के 10वें स्कंद 78 Мы найдем это описание 28वां श्लोक 10-й песни Шримад Бхагаватам. आगे पीछे के कई श्लोकों में। तो आपको आपने ये वध किया रोमहर्षण, anyway, आपको क्या करना होगा? कुछ И все собравшиеся प्रायश्चित करना होगा। риши обратились к Балараме с просьбой совершить प्रायश्читу, प्रायश्चित करने हेतु покаяние. बलराम ने सारे भारत का भ्रमण किया, पदयात्राएं की। И чтобы совершить это покаяние, Баларама обошел все тиртхи Бхаратаварши. В этом не было необходимости. В Балараме нет необходимости совершать покаяние. Но он хотел подать пример и в этом. Баларам का एक नाम क्या है? Поэтому еще одно из имен Баларам Тиртхаятра Караха. Это совершает Тиртхаятру. कन्याकुमारी तक, not रामेश्वर से, कश्मीर से कन्याकुमारी। Он обошел Бхаратаваршу от Каньякумари до Кашмира. पंढरपुर भी आए थे बलराम। Он также был в Пандарпуре. तो वैसे मंदिर के प्रांगण में हम लोग रुक्मिणी का दर्शन करते हैं, फिर सत्यभामा वो भी है ही, राधा भी है। Так мы получаем लक्ष्मी के दर्शन के लिए जाते даршан हैं। बाद от этих божеств всех, а потом वहाँ बलराम का दर्शन। мы получаем даршан Баларама. शुरुआत में यहाँ आना प्रारंभ किए कुछ 41 वर्ष पूर्व कहो। 40 лет назад мы, когда я первый раз приехал и получил даршан, Давджи, बड़ी दादा के रूप में ही प्रसिद्ध थी। его и знали как Баларама. Все говорили Баладау, Баладау, Баларам, но постепенно, как люди начали его называть Баладжи, жадные люди, бизнес-ориентированно начали называть его Баладжи. И мне известно, что богат тот, у кого больше коров. Что еще делает человека богатым? Дханьена Дханаван. Тот, у кого много коров, богат. У кого много земли. Вот критерии богатства. В нашей деревне тот же принцип. В деревнях, кто больше выращивает зерна, у него и, соответственно, больше домашних животных. Вот его считают богатым. В Бхагаватам так и говорится. Коров называют Годхан, богатством. Нанда Баба был Дханван, потому что у него было 900 тысяч коров. Сейчас богатством называют бумажки или счета в банке. Все это такое надуманное богатство. Говорят, что вот у меня столько кроров, рупий. Но на что используют они эти деньги? На всякую ерунду. Они то их получают, то потом их теряют. И то, и другое. Это такая игра воображения. Вот это хорошо, а вот это плохо. В читании Чаритамрити говорится, что все это просто
Брахма, ये सारा иллюзия, द्वंद्व है, दो है। воображение ума, लेकिन हमें двандва, двойственность. द्वंद्वातीतो क्या विमत्सरः ऐसा कहा, द्वंद्व के अतीत और मत्सर रहित। Но нам рекомендуется подняться над двойственностью उनकी इच्छा से, ऊपर वाले की इच्छा и से над जो भी प्राप्त है освободиться от зависти उसमें क्या करो, संतुष्ट रहो। и быть удовлетворенным тем, что приходит само собой. समाधान कहाँ है? Но где люди удовлетворены в наши дни? कालिंदी बलराम क्या करते हैं? А здесь мы видим Калинди लीला भी खेलते हैं अपने и गोपियों Баларама. के साथ। कृष्ण की अपनी गोपियां होती है, Баларама बलराम की अपनी गोपियां है। являет раса лилы со своими гопи. У Кришны свои гопи, у Баларамы свои. वृंदावन आए थे, Когда Баларама चैत्र और वैशाख 2 महीने रहे, उस समय он отправился во Вриндаван вместе с Чайтрой и Вайшаком. घाट पर Он जमुना नहीं आ रही थी совершил पास में, много лил, в том числе раса лилы на берегу Ямуны, खींच के ला रहे हैं। поскольку Ямуна была далеко, ему пришлось ее своим плугом подтянуть поближе. बढ़ी है और क्षमा मांगती है। विविध И она просила прощения у Баларамы за непослушание जो बना है राक्षस, и была прощена. और like a monkey, just like a monkey, ये सारा इसका चाल, और भगवान लीला खेल रहे, रास लीला खेल रहे, तो वहाँ पहुँच जाता था, उसमें विघ्न डालता था। Также известная лила नंगे नाच करता ये, с Двевидой, гориллой, सारे वस्त्र который вел себя непристойно в присутствии Баларамы, गोपी के समक्ष खड़ा हो जाता। приставал пред Гопи, обнажая нижнюю часть тела. फिर भगवान ने धमाल की, И Баларама его इसको दिखा दे। преподал ему хороший урок. विविध के आरी भी बने हैं, Так он стал смертью для Двевиды также. वृंदावन की शोभा बढ़ाए हैं। И он известен тот, ये кто फणींद्र है, मुनींद्र फणींद्र, увеличивает красоту Враджамандалы. मुसलिने बलिने हलिने नमः, मुसल को धारण करते हैं, Тот, у кого в फल руке को धारण всегда करते हैं, есть плуг и और мушал. अनंत शैया पर विश्राम करते हैं, वही अनंत शेष тот, кто सहस्र Ананташеш, на ком возлегает Господь Вишну. तो Этот Ананташеш всегда воспевает славу Господа. Все, что мы слышали или читали о Балараме, или кто бы ни услышал об этом, говорит Гаргамуни, он получит плод своего слушания. यह पठे सततम सवनम तू यह, जो व्यक्ति इस स्तुति का Тот, кто, кому посчастливилось услышать или прочитать это повествование о славе Баларама, हरे है परमम पदम आवृजेत, उस व्यक्ति को हरि का जो परम पद जो है, достигнет обитель Господа Хари. भगवान के चरण कमलों का दर्शन करते रहते, तो वह परमम पदम आवृजेत, Парамам падам авраджет. परम पद को के पास जाओगे, आवृजेत, Такой человек отправится к лотосным стопам Господа в его обитель. व्रज, मेरी शरण में आओ या जाओ, То же самое рекомендуется в Бхагавад-гите. वही धातु है क्या इस आवृजेत में। और जगती सर्वबलम, आप बलवान होंगे। И вы, тот, кто выслушает это повествование, также станет могучим. क्या न अयम आत्मा बलहीनेन लभ्यः, तो कहा है कि इस आत्मा का साक्षात्कार, परमात्मा भगवान का साक्षात्कार उसको संभव नहीं होता जो बलहीन है। Здесь говорится, दुर्बल है, दुर्बल, тот, у кого нет बलहीन силы, जो है,
Дурбал वो साक्षात्कार आत्मा परमात्मा не может постичь, साक्षात्कार संभव नहीं है उसके लिए। не может постичь क्या होना Параматму, चाहिए? Атму. व्यक्ति को बलवान होना चाहिए। Для того, чтобы постичь Атму и Параматму, человек должен стать сильным. भगवत साक्षात्कार आत्म साक्षात्कार नहीं Но होता। разве можно постичь эти аспекты при помощи физической силы? Нет. दी हुई शक्ति Для этих целей нужна шакти или сила Баларамы. गुरु И से вот प्राप्त Господь Баларама дает эту силу и этот разум. शक्ति भी और साथ में युक्ति भी Он चाहिए। дает हाँ? это через гуру. Really. Not just work hard, but work smart कहते हैं। Мы должны не просто тяжело трудиться, но и Smart. работать с कृष्ण разумом. भजे सही बड़ा चतुर। वैसे चतुर कौन है? И वो кто же smart, कौन कुशल разумный, है, кто कौन же बुद्धिमान है? смарт, мудрый. जय कृष्ण भजे Джай सही Кришна, बड़ा चतुर। Баджасей करो, करो। Барачатур. ऐसा प्रचार करो आप। Разумен тот, кто поклоняется Кришне. प्यारे देखो त्यारे कहो कृष्ण उपदेश करना होता है आपको सबको। И мы все следуем наставлению читания Махапрабху. चतुर तो वो Куда бы мы ни отправились, мы везде всем рассказываем क्या о करता Кришне. है? यही कृष्ण भजे। Вот кто такой чатур, कृष्ण को или भजता है разумный. स्मार्ट, वो कुशल है, वो प्रवीण है या वो बलवान है। Правин, Балаван, जगती Чатур, все это синонимы वो भी प्राप्त होगा। духовной हम सुन силы. रहे हैं Вот такой результат мы получаем, श्रुति का услышав это повествование. बताया जा रहा है। Такой результат, такое благословение нам обещано. Духовная сила, которой мы так нуждаемся, दंड बैठक के साथ जो उसका भी उपयोग है। а не та сила, которая, конечно, ту силу тоже можно использовать в служении Кришне. आप क्या कर पाओगे? आपके जो अरी है, आपके जो शत्रु है। Кроме того, здесь говорится, कौन है शत्रु? Ари Марданам, काम вы одержите победу над своими врагами. Кто же наши враги? मिस्टर लस्ट, Кама, вожделение, और उसका भाई है первый враг. И у него еще есть брат, कौन? क्रोध, Крод, гнев और भी है। и другие. एक से दूसरा, दूसरे से तीसरा, Один तीसरे из चौथे से другого, उत्पन्न होते रहते हैं। Третий из третьего, четвертый из третьего. क्रोधो भी जायते, Так они друг из друга появляются. Камат Кродха обижает, говорится в ये Бхагавад-гите. सारे जो अरी है, все эти षड्रिपु है, 6 врагов. तो ये श्रवण से क्या होगा? Что с ними произойдет? अरि मर्दनम, आप उसका मर्दन कर पाओगे। Вы сможете убить их, если вы слушаете эту मर्दन катху. मतलब दमन या Мардан означает уничтожить, убить. अरि मर्दनम Ари Мардана. भवति Убьете ваших врагов. तस्य, जो भी ये श्रवण कीर्तन करते हैं, Просто слушая जय этот рассказ. इसकी जय हो। И так вы достигнете победы. Джая. जिसने ये सब श्रवण किया हुआ है, Все, кто выслушали этот рассказ, ये सब प्राप्त होने वाला है। все достигнут और अंत में ये भी कहा, этого благословения. जनम धनम, И в конце добавляется Саджанам Дханам. धन भी प्राप्त होगा। Такой человек обретет तो आप также कौन हो, उस पर निर्भर करता है। богатство. धन आप किसको कहते हो? И что мы называем богатством वैष्णवों के लिए для कौन вайшнавов? सा है? Что является богатством? गोधन भी है। Конечно же, Годхан, мы говорили. प्रेम धन, Голокера Премадхан. को, Есть вот такое богатство. भक्ति के धन को Богатство Бхакти. करेंगे। और जन्म Нас интересует это богатство. А джанам, джанам это साधु संग प्राप्त, общение. Не просто общение, но общение садху, преданных. जनानुगामी कहा है, जनानुगामी Джана-анугами, तिष्ठन, हाँ, Упадишамрити. ब्रज Говорится, какого общения мы должны जनानुगामी, стремиться исследовать. ब्रज में रहते हुए आप जहाँ भी हो वहाँ भी रहो, लेकिन मन से कहाँ रहो, Где бы мы मन से ни कहाँ были, रहो, мы, наш ум должен ब्रजे всегда तिष्ठन жить का, ब्रजे во Врадже. तिष्ठन। Враджа ब्रज में Тиштан. रहते हुए Это значение वहाँ этого. के जो ब्रज अनुरागी जो है, ब्रज का अनुराग, अनुरागी मन की भाव की स्थिति है,
तो ब्रज के जो अनुरागी है, जनानुगामी, и мы должны следовать за теми джана. अनुगामी बनो, Мы должны अनुगमन стать करो. анугами, последователями тех бриджабаси, которые сердце живет во Вриндаване. Вот это суть всех наставлений, говорит Шрила Рупа Госвами. Вот такая сила, джан, дан, бал, ашрая. Вот что мы достигнем, просто услышав это прославление Господа Баларама. Если мы услышали и погрузили свой ум. और फिर शृण्वन्ति गायन्ति गृणन्ति साधवः, जो करेंगे सतत कहाँ है. Вот что нам следует делать. Шинванти, Гаянти, Гринанти, Садхава. Балрам Пурнима Махотсава ки. И вот теперь, когда вы услышали это, вы можете размышлять об этом, памятовать. И это принесет вам высшее благо.